Рада приветствовать вас на своем канале. Меня зовут Евгения. И стучит-то, гремит-то, на пороге стоит. И что дверь открывает. Стучит. Здесь может проходить финансовое благополучие, исполнение желания, радостные встречи, награда по карме, награда. Хороший аркан идет, да? Колесо фортуны, женщина, король пентаклей и девятка кубков. Вот. Прям финансовая безопасность. Это карта исполнения желания. Что вы загадывали? То и гремит. На пороге стоит. На пороге стоит. На пороге стоит, вы будете помощь кому-то оказывать. Да. Ну, не вот, конечно, лопату, да, за него возьмете и что-то построите, а именно своими знаниями, кстати говоря. Вот. Ну, словом, например. Потому что идет момент, да, распределения благ и паж жезлов. Вот. Кстати говоря, здесь вам могут помочь. Например, как вариант, да, подсказать, как выйти из трудной ситуации. Понимаете, вот эта луна, да, это какие-то страхи, неуверенность, да. А вот здесь вот все-таки момент общения. И вы разглядите то, что не видели. То есть здесь в двух вариантах. Либо вам помогут, да, разглядеть то, что вы не видите, либо вы поможете разглядеть то, что не видит ваш оппонент. Вот. На пороге стоит. На пороге стоит. На пороге стоит. Тут еще общение, кстати говоря, у вас идет. Либо с королем мечей, либо короля мечей, да, с кем-то, с профессиональным человеком, с каким-то. Тоже идет момент помощи, кстати, рыцарь чаш. Вот. Дружелюбное достаточно, в принципе, по большому счету, общение здесь. Очень. Какую-то информацию вы узнаете здесь. Очень нужную и очень важную. То, что не лежит по иерофанту на поверхности. Здесь все какое-то таинственное, понимаете? Здесь все сплошные открытия идут. Но это хорошо. И что дверь открывает, и что дверь вам открывает. Смотрите, тройка пентаклей, командная работа идет. Туз пентаклей, воплощение замысла в реальность, новые финансовые возможности, процветание. Вот. И на дне колоды женщина, король кубков.
и король кубков. Ну, трактовки у этой карты, между прочим, одинаковые, да. Но, тем не менее, тут вот командная работа, она доставит вам радость, эмоциональную стабильность, эмоциональную равновешенность, щедрость в эмоциях, да, ну, будьте рады, да, вот этой вот командной работе и вот этому шансу на процветание. Хороший аркан ложится. Интрига, конечно, здесь будет, да, вот здесь вот там. Вот. Видите, момент неясности. Вот. А такое впечатление, как будто в диалоге, да, вы что-то узнаете. Свет прольете, да, лупа идет. Вот. Ну, я говорю, может быть, вы поможете кому-то, да, вот выйти из страхов, из каких-то либо, да, укажете путь. Вот. И здесь тоже, да, вообще иерофант, сова, да, это знания, которые не лежат на поверхности, а рыцарь кубков, как правило, да, он такой дружелюбный помощник. Вот. Если мужчина смотрит, да, это вы. Вот. Если женщина смотрит, то король мечей у вас тут будет на пороге, да. Вот. Который тоже какую-то информацию вам по тузу жезлов подкинет. А туз жезлов — это открытие чего-то, да, неукротимость духа, творческий взгляд на вещи, начало нового проекта. Вот. Ну что, дверь открывает совсем близко, да. Тройка пентаклей, туз пентаклей и женщина-король кубков. Одна денежная масть. Но, тем не менее, вас это чертовски обрадует вот по этой карте. Вот так вот. А с вами была Евгения. И до новых встреч.